Делайте глубокий вдох и выдох. Сконцентрируйте свое внимание на дыхании. Почувствуйте глубокий вдох и медленный выдох. Почувствуйте, как каждая клеточка вашего тела. Наполняется расслаблением, умиротворением и спокойствием. Еще сделайте вдох и выдох. Представьте, как сверху вниз на вас спускается поток божественного света наполняет вас головы до ног и с каждым вдохом проходит полностью сверху вниз по всему вашему телу. Вдох и выдох, и вы наполняетесь полностью этим потоком. Почувствуйте, как наполняется голова, шея, плечи, руки, туловище, таз, ноги. Вы полностью находитесь в этом потоке божественного света. Сделайте вдох и выдох теперь медленно, спокойно просканируйте себя. Почувствуйте, нет ли у вас в вашем теле, в вашем астральном теле, в вашем эфирном теле, в ваших тонких телах какой-нибудь сущности, Обратите внимание на астральное тело, на эфирное тело. Просканируйте эти тела, почувствуйте, увидите, где у вас могут быть подключения и присоски. Сканируйте снизу вверх только вы нашли какое-то шевеление, вы это все делаете с закрытыми глазами, какую-то боль, либо укол, либо холод, либо потепление в том месте, либо вам становится горячо, движение почувствуйте. Сконцентрируйте внимание на этом движении, этом ощущении. Почувствуйте, где оно внизу, вверху, посредине. И сделайте глубокий вдох и выдох. Вы увидели эту сущность. Все хорошо, спокойно, в безопасности. Почувствуйте себя, сконцентрируйте внимание вглубь своего сердца, верните глубже и скажите этой сущности, для чего она пришла, спросите ее об этом. Почувствуйте. Спросите, какой совместный урок вы проходите сейчас. Благодарите ей за урок. Скажите, что вы осознали этот урок. Это говорите искренне. Если вы не почувствовали, не осознали урок, значит, он еще не до конца пройден. Спросите у себя, что я могу для себя сделать, чтобы быстрее пройти этот урок. Если вы услышали, почувствовали, увидели, как это сделать, поблагодарите себя за этот за ответ. Если же урок пройден, и вы готовы идти дальше, поблагодарите сущность за пройденный урок. И скажите, что вы ее отпускаете, разрываете договор. Представьте перед собой договор. Представьте, как он сгорает. Либо вы его рвете, либо он растворяется в воздухе, в дымке. И скажите тебе твое, мне мое. И просканируйте также все тело. Если вы почувствовали еще какие-то шевеления в ваших тонких телах, переходите к этим шевелениям. Эту практику можно делать несколько раз. Убирать за один раз одну сущность. Потом вы научитесь убирать сущности сразу по несколько штук. Все зависит от вашего энергетического состояния, от вашего заряда. Итак, Расканировав все тело, когда вы почувствовали, что уже никаких сущностей нет, никаких шевелений нету, представьте, как поток меняет свое движение, свое направление, и теперь поток движется снизу вверх. Божественный поток забирает ту сущность, с которой вы прошли урок, которая уже вам не нужна, которая вас оставляет. Вы почувствуете, как поток усиливается и вбирает в себя все негативное. Все сущности, которые были у вас, почувствуйте это. Поток а вытягивает, вытягивает из вас те астральные сущности, которые были, с которыми вы прошли урок. Практику можно делать несколько раз. Почувствуйте, когда вы полностью очищены. Почувствуйте легкость, спокойствие и умиротворение, максимальное расслабление в каждой клеточке вашего тела. А теперь посмотрите на то место, где была эта сущность. Те дыры, которые она оставила. Золотайте их божественным светом. Исцелите себя, вы это можете. Представьте, как это все сшивается, связывается. Делайте глубокий вдох и выдох. И с каждым вдохом вышиваете, наполняете свое тело, исцеляете его. теперь сделайте глубокий вдох и выдох. Поблагодарите мысленно всех, кто вам помогал, видимых и невидимых помощников. Поблагодарите себя. И сделайте вдох и выдох. И на счет шесть. Вы откройте глаза. Один, два, три, четыре. Максимально в себе. В 10 сейчас. Пять. Вы ощущаете свое тело. Шесть. Вы открываете глаза. Практика окончена. Сделайте глубокий вдох. И выдох.